говорите, что там где-то. О, прям вообще класс, в первых рядах. У вас, да, шикарный салют, смотри. О, вот это вообще красиво. Вот такими Мне дорогами. тоже так нравится. Класс. О, вообще клево. Андрюх, комментируй. Ура! Ура! Не, классный салютик. А отсюда вообще клево смотрю. Не, вообще клево, вообще идет. Нахрен вы съезжаете? Так может там с правого берега будет видно? Когда мы еще такой салют посмотрим? С правого берега не будет Ну видно? тогда унесите членский взнос. Хотя под миллион нам можно будет. Это что-то непонятная штука. А, это дождик. Все. Дождик. Не, Рики еще нормально, у нас собака сразу ныкается в будку. О, даже сигнал привет сработала. Ну четенько ему, дай да еще. Блин, здесь хоть можно покурить спокойно. Это прикинь, это салют такие взрывы. А когда война, представляешь, там? Вот, Артиллерия. там просто пиздец, весь город трясется. От артиллерии только понимаешь. Ну да. Зал там какой-нибудь, град, пиздец. Мне кажется, один зал и все, одного района просто нет. О, смотри, там вверх, аж на правый берег. Вот сейчас долбанет. Аж на правый берег. О, нихуя. И сейчас тоже. Смотри, аж там вообще где-то отдается. На правый берег. Не, прикольный вид такой, мост, речка, прям салют такой. Спокойно отстоит. На фоне этого, да, вообще клево. А если бы ребята еще были одни, они бы вообще, наверное, не были не, вообще красиво. Блин, жалко. Блин, Андрюх, еще нормальный был бы с собой. На самом деле духовато салют. Вообще. 9 мая вообще такой. Нет, что-то, кстати, вот новое они делают как-то. Теперь же салюта больше не будет, только на Новый год, наверное. День города. А, День города еще, да. В основном 3 раза. А я что, блин, туда? Мы один раз стояли под салютом, прям пацаны, мне как в глаз прилетело. Да, опасно. Ну что? О, вот это красиво вообще. Мне нравится красный. Прикольно, это шар. Под конец, по идее, Ну, должен. вообще интересно придумал салют. Пиздец, сколько шитик всяких разных А, Сколько что стоит такой салют? хуй. Каждый выстрел 4000 рублей. Ну да, тысяч, наверное, 200-300 точно стоит. Сколько, Андрюх? 200-300, миллионов 5 будет такой салют Да, стоить. ладно, миллионов 1300, Ну, говорит. В бюджете столько нет. Ага. Да, не, полляма. На это у них деньги всегда есть. Полляма они максимум выделяют. Такой выстрел один будет стоить тебе 1050-100. Уничтожать. Ты говоришь. Контрафакт. 200 тысяч салют. Вон дядя Катя говорит, у меня, говорит, банку пороха нашли, блядь, голову срок шлют. Забанкор? Хуя взрывчатое вещество, говорит, террорист, А блядь. как нашли? Сдал его кто-то. Ты помнишь, дядя Катя? В телеграме, блядь, Ты помнишь, переписывал. когда мы в туалет зашли? Да. Мы зашли к дяде Пете в туалет деревенский, и там просто все обставлено минами, нахуй. Там весь туалет в минах. Вот. Просто весь туалет в минах, блядь. Это твоя нихуя не снимала.
Потому что он вообще, блядь, датчик Им подкрутил. похуй, да? потому что моя вообще пыль по колесу, блядь, по-моему. Ну, на самом деле, тухлый салют вообще. А где пикал? О, вот это вообще высоко. Конец, наверное, будет. Не, вид вообще охеренный, как в первых рядах. Ой, ты на свадьбе-то лучше, да? На свадьбе. У чиновников, если только на свадьбе. Юбилей Самвела Карапетяна и такой салют. Ты ебать, там вообще полчаса, будет, блядь. ага. Да мы тут на самом деле салюты каждую субботу смотрим. Ну, не такие, конечно. А получше? Ну, нет, нет, таких, конечно. Вот этот дождик вообще непонятный, какая-то херня просто, она чуть рассыпается. Сейчас долбанет. Блядь. О, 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 этот красивый вообще, смотри. шар здоровый, да. Охрененный шар. Вот этот один выстрел стоит 170 тысяч. Просто пиздец. Какой-то завод, блядь, не лишится, блядь, Давайте. зарплаты. давайте прям патрона. Вот это сейчас долбанет, смотрите. Маленькая пиздючка. Ой, ты да. А этот дождик, правда, непонятно, нахрена он нужен. Ага, вообще ни о чем. Чё только хрен. 75 тысяч вылетает Далеко в трубу смотреть, просто. чем хуже. Мне не нравится, вот когда ты стоишь там, прям аж дрожь. Да, да, да. Вот это прикольно. Да, не, вот смотри, сигналки сразу сработали у всех. Первый раз такой долгий салют. 8 минут идет уже. Уже на 4 миллиона накапало. А там он его медали наградили, надо отметить салютом. Из своих выделил, походу. Нормально. О, вот это вообще клево. Красиво. Смотри, какой выстрел, блядь. Рик, не переживай, мы все целы. Пока. Вау. Такие. Да, да, вот это красивый. Лучше всего сейчас спускаться. Все, вот это вот. Вау. Ух О, ты. голубая лагуна. Блин, вообще прикольно, да? Классно, тут, конечно. Другая машина, Вот это да. О, вообще клево. О. Да, Рики, заткнись нахер. Квадрокоптер летает, кстати. Все, конец, А я же походу. сказала, там квадрокоптер. О. Ну ладно, концовка нормальная. Ёб твою мать. Ты успокоишься? Вот настоящая инаугурация происходит. Охуенно. Да, долго, 10 минут. Да, не, не О, вот это вообще клево. Шар, бля. Ага. Красота. Хоть балкон бы не отвалился наш. Еще сейчас будет. Смотри, вон, блядь, салют.
Окупати окалины. Мне вообще клево. Ни один квадрокоптер не пострадал. Молодцы! Не, 10 минут салют будет. Артамоша! Да, в 5 минут начался. 13 минут.